Доброе утро, я всех приветствую на канале Таро для сердца и души. С вами Елена. Сегодня я хочу сделать расклад, классику прям. Что стучит, что гремит, на пороге что стоит. Выбирайте свою королеву. Королева жезлов огонь, королева пентаклей земля, королева мечей воздух, королева кубков вода. Я напоминаю, что расклад общий проиграется не у всех. За личным раскладом обращайтесь в мои контакты в описании под видео. Первый расклад на сферу личной жизни абсолютно бесплатный. Писать мне можете в WhatsApp, в Telegram, в Одноклассники, ВКонтакт. Взамен прошу лайки, комментарии, подписки. Все, как бы вступительная речь закончилась. Выбирайте свою королеву, а я подожду. Кто не успел, ставьте на паузу, а мы начнем с королевы жезлов. Что стучит, что гремит, на пороге что стоит. Что стучит? Сейчас мы будем тут с пространством как-то пытаться взаимодействовать. Мужчину не загадываете. Что гремит? Я вот подобный расклад делаю в личном формате, если кому интересно. Это развернутый расклад считается. И на пороге что стоит? Сейчас посмотрим, сюда у нас там вместилось. Так, да, все у нас вместилось. Так, сейчас. Чтобы пока нам не мешались, не действуют. Так, что стучит? Это отдаленное будущее. Это где-то полгода. Мужчина бежит от выбора какого-то. Выбор, который он должен сделать сердцем. А он бежит от этого выбора, потому что он думает не сердцем, а, прости меня, одним местом. То есть он не хочет чувствовать. Он просто хочет коннекта с женщиной. Он не хочет чувств. Он бежит от чувств. Он просто хочет секса. То есть он не хочет динамики, он хочет вот, чтобы все было легко и просто. Чтобы никакой серьезности, просто секс. То есть да, я не хочу чувствовать, я хочу просто взаимодействовать. Да, как это сказать вот так вот, да. То есть что стучит? Вот мужчина, который бежит от вас, но не бежит от вас, а бежит именно от чувств. Он не хочет выбирать сердцем, он не хочет выбирать сердце. Он выбирает то, что пониже немножко. То есть он хочет быть в отношениях, чтобы все было легко и просто, но без чувств. То есть он говорит, давай без чувств, просто нам, чтобы было нам кайфово, да. Ну, чтобы, не нам даже, чтобы мне было кайфово, он говорит. Я не хочу ничего двигать, не хочу никаких серьезных отношений. Просто давай кайфанем. И все. Но вы его очень сексуально маните. Вот это вот что стучит. Что гремит? Это 3 месяца. Ну, тут проявление мужчины. Причем, по-моему, даже не одного. Сейчас мы это будем раскрывать. Тут как будто 2 мужчин. Один с чувствами, с глубокими, сильными, зарождающимися, но уже структурными, которые уже в перспективу могут уйти во что-то серьезное. И второй легкий, его интересует только секс.
только вот удовлетворить собственные животные инстинкты какие-то. То есть такой манипулятор, носящий маски, любящий играть в холодные игры. И вот эти два человека, один как будто духовный, и второй как вот земной, да, животные инстинкты. И тут два человека, тут, понимаете, тут история не про вас, понимаете, я вообще не пойму, каким боком вы тут, но тут история не про вас. Ну, тут явно два поклонника, да, но история про то, что один мужчина будет проявляться с чувствами, ну, как бы по-легкому, да, тут по легким чувствам он будет проявляться, но это все фундамент для стойких отношений, для глубоких, для духовных отношений с возможным переходом. Да, это хорошие отношения, кайфовые отношения с возможным переходом в брак, во что-то структурное. И второй легкий манипулятор, который будет играть, будет пытаться прокачать на эмоциональных качелях, ворвется в вашу жизнь. Тут, понимаете, как на одном плече ангел, на другом дьявол. И они как сойдутся в неравной борьбе какой-то. Посередине, видите, колесо фортуны. Это вот кармическая история, причем эта кармическая история, она не чисто ваша, она их кармическая история. Они должны столкнуться лбами, как ангел и дьявол. Вот правда. Но оба мужчины будут проявляться к вам. Интересно. А вы тут вообще такая королева, это принцесса Пентаклей, и сидите такие, обалдеть. Ну, мужики даете. Ну, вот что-то из этого. Потому что тут прям противостояние двух товарищей будет. Они прям сойдутся. Причем два, они будут показывать, что они пажи проявляться по пажам, а внутри у каждого будет большая структура, да, колесница. Они вот как сойдутся. Интересно. На пороге что стоит? На пороге сам дьявол стоит. Да, видите, как дьявол и не дьявол. Дьявол и ангел. Отношения с мужчиной несвободным. Тут эмоциональная зависимость обоих. Это эмоциональная зависимость двухстороннего формата. И все как-то вот оно так и есть. Ничего хорошего в этом нету, но мужчина вот спокойствие, все кайфует. Вот вы качаетесь на эмоциональных качелях, он качается на эмоциональных качелях. Все как бы отлично. Да? Тут как бы ничего нет у них пока никакого другого товарища. Тут только чисто ваше. Резюмируем. Что стучит, что гремит, на пороге что стоит. Полгода, 3 месяца, месяц. Идем вот теперь вот по такому порядку. Месяц, на пороге что стоит. Отношения тайные с несвободным мужчиной. Мужчина в этих отношениях кайфует, качает вас на эмоциональных качелях. Покоя в этих отношениях, никакого баланса нету. Эмоциональные качели качают двое. Все, тут прям 3 месяца. Противостояние двух мужчин. Появляется некий товарищ, очень духовный, очень умный, очень наполненный. И он в вас влюбится, действительно влюбится. И он будет очень активно к вам проявляться именно с любовью, с духом, с душевностью, с духовностью, вот как вам больше нравится. И второй, вот этот же товарищ, с которым вы качаетесь на эмоциональных качелях, тоже начнет проявлять очень прыть и активность сильную. То есть они сойдутся как в неравном бою. А вы будете как-то на задних планах стоять и, ой, мужики, что творят. Что-то из этого, да? Это вот чисто это кармическая история. Вот. И причем кармическая история не ваша с мужчиной, а именно кармическая история двух мужчин. Вот тут они должны как-то сойтись в каком-то бою за вас. 6 месяцев, да? Что стучит? Мужчина уходит от любви, закрывает свое сердце. Вот какой из мужчин, не могу сказать, но тут мужчина явно выбирает нижним местом,
Он говорит, я чувствовать ничего не хочу, мне эта любовь данная мне вообще не нужна. Я понимаю, что я буду счастлив, но я не хочу. Мне проще оставлять все как есть. Мне проще просто формат сексуальных отношений, никакой романтики, никаких чувств. Закрывается полностью от... То есть он, ну, как не закрыт, он держит границы стагнации. Он не хочет динамики никакой в отношениях. Да, ему бы просто вот сексуальный формат, ему хорошо. То есть он хочет оставить все как есть. Ему вот это вот новое, что-то за романтика, это все не его. Как-то так. И вот, видимо, а вот этот что, товарищ, а он-то что потом в будущем-то? А он потом исчезнет из вашей жизни. Сдастся, что ли, получается. Что приходил, что хотел, непонятно. А тут прям чувство, любовь. Он сказал, видимо, он узнает вот про этого товарища, он скажет, мне нужны честные отношения, никаких тайн, и отвалит. Как-то так. Но это в будущем, это надо смотреть. То есть он сдастся, потому что он узнает, что еще кто-то есть, соперник, что-то какой-то. Видимо, вот кармические уроки мужчины ваши будут проигрывать друг с другом. Ну, тут так интересно на самом деле. Так, я благодарю королеву жезлов, а мы переходим к королеве пентаклей. Что стучит, что гремит, на пороге что стоит? Что стучит? Это отдаленное будущее, это где-то полгода. Вы, конечно, периоды можете загадывать сами. Тут это общий расклад, вы можете сами период заказать. Но я просто, вот это мой стандарт, полгода, 3 месяца, месяц. Что гремит? Я напоминаю, что расклад общий проиграется не у всех. За личным раскладом обращайтесь в мои контакты в описании под видео. И что на пороге стоит. И также хочу сказать, что первый расклад на сферу личной жизни абсолютно бесплатный. Можете писать, обращаться, не стесняться в любое время. Вот правда, можете писать в любое время. Меня вообще не волнует. Времени вот не задевает абсолютно. То есть, ну, отвечу я, когда я уже смогу ответить. Так, что стучит? Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Мужчина стучит тут у нас. Так, принцесса Пентакли, это кто у нас? Кризис. Мужчина. Мужчина, тут возраст проигрывается. Тут нисколько он не свободный. У него есть кто-то, да, с которым там как-то все затишье, стагнации, ничего интересного нет. Тяжелые отношения, какие-то они духовно бедные. Потому что я не вижу здесь бедности материальной, да, вот карта нищеты, но тут я не вижу нищеты, как бы принцесса Пентакли очень ресурсная карта, и император очень сам по себе ресурсный в этом будет, что женщина, что мужчина очень ресурсный, значит, люди-то не бедные далеко, значит, они просто духовно бедные. И тут когда-то была романтика, когда-то были отношения, построенные действительно на любви. Но все это превратилось в бытовуху и зависимость именно какую-то материальную. Уже нет ничего, не осталось ничего в этих отношениях. То есть они держатся за что-то материальное в этих отношениях. Все в прошлом. Да, он говорит, что все в прошлом. Все, тут был уход. И вот... Опять же таки, переворачивать на себя. Кто вы? Постоянно. Тут разговор идет о 2 женщинах, поэтому переворачивать на себя. Либо вы постоянно, и вы расходитесь с мужем. Да, тут прям расход идет. То есть тут уже ничего не осталось. Тут какая-то послевкусие любви. Оба, 2 человека достаточно самодостаточно, жить могут каждый в свое удовольствие. То есть вы друг для друга, вы уже не нужны. Вы каждый сам по себе уже такая самодостаточная личность.
И вы как бы уже не держитесь друг за друга. Раньше была зависимость, вы раньше как будто вы поднимались раньше. А сейчас вы уже каждый поднялся, и вы друг другу не нужны. Любви нету, ничего нету. Полная стагнация. То есть тут назревает расход двух людей. Вот тут уже идут женщины тайные, которые очень сильно сексуально манят, и очень есть романтические чувства, но они легкие, они как не глоток свежего воздуха, а вот легкость. Мне вот тут проигрывается возраст. Потому что очень сильно чувствуется возраст. Он ее видит как юную, девушку юную по сравнению с собой, да. Это может быть мужик, там, ему 50 лет, а ей там, я не знаю, 35, 40. И вот он видит ее юной девочкой на своем фоне, да. И она очень сильно его сексуально манит. Но она прям юный цветок. И он хочет ее как-то обманом затащить в отношения. Но он говорит, я делаю на благо. Так она тоже будет счастлива, и я буду счастлив. Видимо, напрямую не может проявиться, и он говорит, я вот как-нибудь схитрю. Что-то сделаю такое незначительное, но ее это... прокатить на эмоциональных качелях хочет. Да, он говорит, она пострадает, и я смогу действовать к ней. Или ее заставит это действовать ко мне. Прям такой. Змей. Змей-змеичий. Переворачивать на себя. В каком формате вы обыгрываетесь? Что гремит? Мужчина не свободный, в браке. Так, вот это я сейчас, конечно, раскрою. Это что? Мечтаете, чтобы вот этот брак рухнул. Будете мечтать, чтобы брак рухнул. И вы смогли любить друг друга. То есть тут чувства-то взаимные. То есть, как бы это ни было плохо, но вы хотите, чтобы там все разрушилось, потому что вы хотите тоже быть счастливы. То есть я почему не заслуживаю счастья? Я тоже заслуживаю счастья. Вы хотите, чтобы все это вот закончилось уже, вот это вот все закончилось. То есть тут тройничок, прям тройничок. Муж, жена и луна, тайная девушка. И вы хотите, чтобы этот тройничок уже как-то закончился. Вы тоже говорите, я хочу, чтобы меня любили, я хочу любить. Да, вы разочаровываетесь, что никак не поставится точка уже. Видимо, тут мужчина говорит, да я разведусь, да подожди, да я разведусь. И вот вы говорите, ну никак не расходится, а я уже так хочу. Я тоже любви хочу, а почему нет? Да, вы говорите, я тоже хочу, чтобы он был моим мужем. А ничего не двигается. Он вроде бы двигается, а вроде не двигается. Чего он не разойдется никак с ней? Он же мне обещал. У нас же любовь. И вы как-то вот у вас как-то тут интересненько выходит. На пороге что стоит? Ну, тут вся песня о главном. Все то же самое. Борьба с отношениями постоянными. Мужчина... Тут, кстати, мужчина будет очень плохо проявляться. Вообще никакой динамики. Он что-то не будет вообще проявляться. Но он будет решать вопросы дома. Он вообще там у него какая-то дома нездоровая борьба. Либо проиграется так, что он будет бороться за свой дом, и что он даст еще шанс своей семье. Он скажет, что я еще попробую наладить мосты в своей семье. Да, что пусть я там одинок, но...
Ну, видите, сколько старших арканов. Он говорит, там мы можем быть еще счастливы. То есть он не ставит здесь крест на отношениях, на постоянных, на семье. Он даже их выбирает. Он выбирает отношения в семье, то есть он головой выбирает. Он очень много об этом думает, и он выбирает отношения в семье. Он не выбирает тайные отношения, он от них отказывается. Да, он видит, он говорит, что я попробую еще раз дома, может, что получится. Да, это то стучит, что гремит на пороге, что стоит. Резюмируем. Теперь идем вот так вот. Месяц, да? Месяц. Мужчина... Тут вообще, конечно, название расклада можно менять, это совсем про другое. Ну ладно. Мужчина, с которым никакого нет общения, мужчина абсолютно не проявляется, мужчина закрывается от отношений. Я так понимаю, что здесь меня тайная девушка смотрит. Хотя может и проиграться и супруга. Говорю сразу два варианта. Да? Если вы супруга, мужчина месяц, первый месяц, мужчина выбирает семью, выбирает жену, дает своим отношениям семейным второй шанс, третий, десятый, какой у вас там шанс переворачивать на себя, выбирает семью, говорит, что мы попробуем все заново, у нас может все получиться. Давай попробуем заново, у нас все получится. Отказывается от тайных отношений. Что гремит? И сейчас это я говорю про супругов. Тайная женщина устала. Либо, нет, мы говорим про супругу, значит, мы переворачиваем на супругу. Супруга устала от того, что у мужчины есть еще кто-то, она знает, что есть третий элемент в их отношениях, и она очень хочет, чтобы это закончилось, и она говорит, что она хочет быть счастливой, что ей надоело все это тайны, и она хочет все закончить. Она хочет именно закончить с третьим фактором, если есть третий фактор. Она хочет, чтобы тайная женщина исчезла. Да, она хочет как бы все начать заново, чтобы тайная женщина исчезла. И она тоже считает, что это в их силах. Да, она верит в любовь еще пока. То есть тут пока вера в любовь и у мужчины, и у женщины есть. Полгода. Что стучит? Абсолютная стагнация в брачных отношениях, если мы смотрим на мужа, да. Возможно, расход, уход и разлад. То есть тут не ссора, тут не пауза, тут именно конец уже. Конец концом. Вы расходитесь по разным берегам, вы оба считаете, что вы оба готовы к этому. Каждый уже достаточно структурная пара, вы оба самодостаточны, и вы друг другу, в принципе, не нужны. Любви уже тут нету, ничего построить здесь не получится. Да, в прошлом все это было, но сейчас уже этого нет. Тем более там третий фактор, есть еще тайная девушка, с которой он крутит отношения. И вы как бы говорите, что ну, давай обоюдно, и он говорит, ну, давай обоюдно. Это мы смотрим на супругов. Если вы тайная девушка, то смотрим так. Мужчина, что на пороге стоит месяц, мужчина выбирает брачные отношения, он им дает второй, опять пятый, десятый шанс и не выбирает тайные отношения, от них вообще закрывается, бежит. Если вы тайная женщина, что гремит 3 месяца, вам надоело быть в формате треугольника, вы хотите, чтобы мужчина разошелся с женой, вы об этом прям мечтаете. И вы говорите, я заслуживаю новой любви, я заслуживаю вот этой любви, да, я заслуживаю, чтобы он был моим мужем. Я очень об этом мечтаю, я очень этого хочу. Что стучит? Полгода. Мужчина расходится с супругой, либо на грани развода, либо расходится. Ну, что-то там еще пока есть, но это такое послевкусие. Выбирает тайную женщину, но... Во-первых, тут проигрывается возраст, а во-вторых, тут почему-то тайная женщина такая прям недотрога, и он решает ее прокатить на эмоциональных качелях. Создается впечатление, что он не знает о ее чувствах, хотя чувства у нее есть к нему. Тут вообще может быть у тайных отношений, их и нету тайных отношений, но они как будто в головах друг у друга, но коннекта нету. И оба мечтают друг о друге, и мужчина решается прокатить девушку на эмоциональных качелях, чтобы она начала действовать к нему. О как!
Да, прям затянулся у меня расклад. Но очень интересно, да, получилось тут. То есть, я говорю, расклад можно переименовывать. Это не что стучит, что гремит. А тут прям развитие, перспектива развития отношений, можно сказать, да. Ну, не будем отступать, да. Переворачивайте каждый на себя. В каком вы тут формате проигрываете? Супруга ли вы, тайная вы девушка? Тут сразу два сценария. Так, я благодарю королеву Пентаклей, а мы переходим к королеве мечей. Что стучит, что гремит на пороге, что стоит? Что стучит, что гремит на пороге, что стоит? Что стучит? Это у нас отдаленное будущее, это полгода. Что гремит? Это 3 месяца где-то. Опять же таки, вы можете свой период загадывать сами. Это общий расклад, так что тут можете период сами загадать. Я беру стандарт. На пороге что стоит? И также напоминаю, что расклад общий проиграется не у всех. За личным раскладом обращайтесь в мои контакты в описании под видео. Первый расклад на сферу личной жизни абсолютно бесплатно. Что стучит? Это отдаленное будущее у нас. Очень серьезный мужчина, но у которого бес в одном месте. Решил уйти во все тяжкие. То есть мужчина-то такой уже опытный, серьезный, взрослый. Тут очень такой статусный мужчина, который устал от своей собственной жизни и решил все изменить, начать все заново. Вот про что это? Он решил, что... Ну вот, знаете, вот есть кризис у возраста, да? Вот берите просто возраст, да? Когда там эти кризисы? 50, 60, я не знаю, 70 лет. Вот мужчина уже в возрасте. И он решил, что ему бес в ребро, и он решил, вот я молодой душой, и я буду молодой. Никакой серьезности, никакого фундамента он не хочет. То есть это вот мужчина будет к вам проявляться, я так понимаю. Но он такой, знаете, веселый старичок. На дискотеке позажигать. Ну, опять же таки, переворачивайте на себя, да. То есть он как бы хочет кайфануть. Тут не про отношения вообще. Тут про то, что мужчина просто без в ребро. Да, ему как-то его жизнь как-то порядком поднадоела. Вот он решил немножко кайфануть. Вот такой мужчина к вам стучится. Что гремит? Ну, опять же таки, легкость, легкие общения. Никаких серьезных отношений здесь нет, лишь легкие связи, легкие общения. Вам хорошо, вы счастливы, вы в покое, вы общаетесь с людьми, вы видите будущее свое, вы мечтаете о собственном будущем, вы видите себя харизматичный, перспективный, веселый, у вас все хорошо. Вы мечтаете, о чем вы мечтаете? Очень мечтаете о мужчине. О мужчине одиноком, который не хочет с вами общаться. Так, а по жезлам тогда что у нас? Это не про серьезность, это точно. Вы мечтаете о том, чтобы начать общаться с мужчиной одиноким, который не обращает на вас внимания. Просто общаться, хотя бы смс-ки. Либо проиграется, что мужчина на расстоянии, у вас есть общение, да, по смс посредством связи, да. Это не про серьезность. То есть тут, понятно, это не про серьезность. Это про легкое общение с мужчиной одиноким на расстоянии, да. Либо вы хотите общения с мужчиной, общения нету, который не хочет общения с вами, отказывается от общения с вами, да. Но вы
Вот вы, вот, что гремит, вы в покое, у вас нет эмоционального раздрая, ничего, вы в покое, вы счастливы, вы, в принципе, занимаетесь тем, чем хотите, вы живете своей жизнью, вам круто, вам кайфово, вы строите план, как бы вы бы хотели бы общения с мужчиной, да, ну, как-то вот, либо не получается, либо вы общаетесь с мужчиной на расстоянии, да, но это все по-легкому, это все несерьезно, и как бы все понятно, что ничего не получится серьезного из этого. На пороге что стоит? Так, тут врывается мужчина, который просто как врывается в вашу жизнь. На пороге стоит это месяц. Такой, знаете, очень шебутной товарищ. Он врывается и заполняет свое все ваше пространство. Он ломает ваше умиротворение, вашу жизнь. Вы находились в душевном покое, вы не будете в нем находиться. Он устроит вам такую веселуху, понимаете? И вот это вот про что? И вы бы хотели бы легкости, да, может быть, он бы хотел бы легкости, но все у него как-то будет получаться тяжело, сложно, закрываться будет как-то. Вообще, что за товарищ-то такой странный? Так, это вообще про что? Желание. Неисполнимое желание. Тут какой-то товарищ. Кстати, вполне вероятно, не свободный. Будет уходить от формата чувств, очень будет разочарован. Будет очень видеть большую ценность в тайной связи, но все это закончится. Будет закрываться, держать оборону от женщины. То есть полностью закрывается от тайной связи, от формата тайной связи. Тут может проиграться, кстати, несвободный товарищ. Он закрывается от тайной связи, он закрывается от женщины. У них вообще происходит между ними башни. Это ссора, расход, разлад, развод. Все, они как бы разошлись. Вот тут разошлось. Вот тут закончились тайные отношения. Вот прям вот месяц, да, месяц. Тут скорее, вот я говорю, мужчина врывается, не врывается. Тут заканчиваются отношения с мужчиной, которым не свободный, с которым был формат тайных отношений. Мужчина видел ценность в этих отношениях, но все сошло на нет и все закончилось. Тут прям конец, расход. Все разочарованы, все закрываются друг от друга. Тут все закончилось. Так, резюмируем. Что стучит, что гремит, на пороге что стоит. Идем теперь вот отсюда, да? На пороге что стоит месяц? Расход и выход из тайных отношений. С мужчиной несвободным произошла либо ссора, либо расход, разлад. Ну вот переворачивать на себя, да? Мужчина полностью от женщины закрывается, все тут разочарованы, все закрываются, все несчастны, все уходят от чувств. Обоюдно все это происходит. Что гремит? Это 3 месяца. Вот тут женщина, видимо, все-таки начинает общаться с несвободным мужчиной на расстоянии, понимает, что все это несерьезно и что в серьезность это все не приведет. Но ей хорошо, ей спокойно. То есть ее вот эта ситуация, она не напрягает. То есть она в покое находится, все отлично. Либо женщина, находясь в покое, понимает, что не получит серьезных отношений с мужчиной, который отказывается с ней общаться. Мужчина на расстоянии держится и отказывается с ней общаться, а она хочет, чтобы он написал. То есть каждый переворачивайте на себя. Что стучит? Мужчина, который не хочет серьезности. Мужчина сам по себе серьезный, достаточно умный, структурный такой мужчина, да, но он не хочет серьезности. Он хочет вот все, чтобы... Он хочет изменить вообще вот в принципе отношения. Он хочет, чтобы они были как заново строились, да. Но он не хочет серьезности у них. Он хочет, чтобы все было легко. Это не про серьезность. То есть вот правда, тут как кризис какой-то вот среднего возраста отыгрывается.
Он вот все это не про серьезность. Вот вся вот эта история, да, взятая на полгода с любым мужчиной, все это не про серьезность. Тут мужчины чисто хотят, тут вообще я вижу двух мужчин, да, тут мужчины хотят чисто по-легкому, чисто кайфануть, никакой структуры, никаких отношений, вообще ничего. И вы как бы все это сами тоже прекрасно понимаете. Да, тут мужчина ничего двигать-то не хочет в серьезные отношения. Тут ему бы вот это вот завесон в дьяволе его вообще устраивает. Ему чисто формат вот кайфануть. Ну, как-то так. Опять же таки, переворачивайте на себя. Если вам не резонирует, не притягивайте. За уши не старайтесь. Я благодарю королеву мечей, а мы переходим к королеве кубков. Что стучит, что гремит на пороге, что стоит. Я напоминаю, что расклад общий, проиграется не у всех. За личным раскладом обращайтесь, мои контакты в описании под видео. Оказалось, что у меня что-то перевернулось. Нет. Что стучит? Мне прям кажется, что этот расклад у меня долгий получится. Прям очень. Что гремит? Вот подобный расклад я делаю в личном формате, если кому интересно. Можете мне написать. На пороге что стоит? Что стучит? Так, тут расходятся люди, тут сразу говорю, расходятся. Причем инициатором расхода будет женщина, мужчина будет пытаться еще сражаться за эти отношения, но тут все закрыто. Женщина уходит из отношений. То есть тут нечего раскрывать, даже я не буду докладывать карты. Что стучит, тут расход, тут даже, возможно, развод. Мужа с женой, мужчина будет пытаться сражаться еще за эти отношения, пытаться как-то за них цепляться, манипулировать. Вот все на войне и в любви все средства хорошо, он будет пытаться делать все, чтобы женщину остановить, но женщина уже ушла морально, и сейчас она уходит физически. Морально ушла уже давно. То есть все, общение заканчивается, переворачивайте на себя, либо это очень серьезные отношения, либо расход. Тут прям вот развод мне чудится развод. Что гремит? Мужчина будет проявляться к женщине, но это будет какое-то агрессивное проявление. Да, он как будто будет агрессивничать как-то в ее сторону, но будет очень агрессивно проявляться. Но что самое интересное, он это будет делать, потому что у него есть чувства. Он просто не знает, как по-другому. Ну, как вот в школе мальчишки дергают, да, девочек за косички, потому что она им нравится. Вот это агрессивное проявление. Вот тут такая же история. Мужчина будет агрессивно проявляться, потому что он чувствует, у него есть чувства. Ну, по-другому не умеет просто, да. Мужчина будет стараться слепить из одного другое, да, вы поняли меня, да, из конфетку, да, в конфетку слепить. То есть из нищеты сделать отношения богатыми. Он будет пытаться, он будет стараться, он будет хвататься за все возможные способы, чтобы он даже будет врать, обманывать, пытаться что-то делать, хотя бы, чтобы остановить вот этот вот цунами, который на него надвигается. Он даже будет ограничивать себя в собственных каких-то хотелках, которые будут разбивать ему сердце, но он будет знать, что он это делает ради того, чтобы сохранить семью. То есть он готов даже в пропасть прыгнуть, чтобы сохранить семью, да, вот это вот. То есть он уже предчувствует вот этот вот расход. На пороге что стоит? Так, это у нас
Тут как бы исповедь мужчины. Он говорит, что в прошлом я вел себя жестко, возможно, даже жестоко, не проявлялся. Постоянно требовал большего от нее. Надо все менять, нужно начать все заново. Надо разбудить чувства, разбудить фундаментальность наших отношений. Нужно все изменить. Я готов изменить, я готов меняться. Чувства ушли, чувств нету, надо все разбудить. Тут, понимаете, тут история одного мужчины. Что стучит, что гремит, на пороге что стоит. Тут история одного мужчины. Мужчина, я так понимаю, супруг, да, королева кубков смотрит на меня сейчас. Супруг говорит, я в прошлом был очень жесток, очень жесток. Я очень от него много требовал, не давал чувств, не давал духовности. То есть много ссор, обид, ничего. И он говорит, надо начать все заново. Надо разбудить чувства в наших отношениях. Это месяц у нас идет. Надо разбудить чувства. Нужно начать строить нашу жизнь заново. Нужно все начать заново. Мы можем, у нас есть возможность все изменить. То есть он реально верит, он об этом мечтает, чтобы все изменить, чтобы сделать все к лучшему. Он как бы очень зависим от этой мысли, вот от той, чтобы все, чтобы сохранить свою императрицу, да, дать ей любовь, покой. То есть он, в принципе-то, но он не может много ей дать. То есть он сам по себе он ограничен в своих телодвижениях. Почему? Потому что он не знает как. И он разочарован. Он, вот, понимаете, мужчина хочет быть мужчиной, а как быть мужчиной, он не знает. То есть он императрицу-то себя отхватил, а что делать с этой императрицей, он не знает. Ну да, тут прям уход. Вот. То есть он говорит, я готов измениться, я готов начать все заново. То есть тут вполне возможно будет мужчина обещание, он будет молить его, он говорит, что я готов измениться, я готов начать все заново, я готов вкладывать чувства, я готов вкладывать там деньги, финансы. Ну, понимаете, на него одни пажи падают. Это немного, он много дать не может. Почему? Потому что не знает как, не умеет, он не знает, как в отношениях быть дающим. То есть он привык быть берущим, да, он говорит, я был жестким, я не давал ей чувств, я вообще ничего не давал, и очень много требовал от нее. Это месяц. То есть вполне возможно у вас просто будет такой формат отношений, что он будет целый месяц говорить, я изменюсь, я исправлюсь, извини меня туда-сюда, я вот прости, там много извинений туда-сюда, у нас все наладится, будет все по-новому. 3 месяца, что гремит? Мужчина будет бороться за отношения. Он уже предчувствует, что скоро уход будет. И он усилит свои телодвижения в вашу сторону. Он будет пытаться, если у вас нет денег, он будет пытаться их заработать. Если у вас нет духовности,